Тоска, в жопе доска. Раненько опять просыпаемся. 6:50. Поедем опять в Балаклаву. Почему так раненько, наверное. Потому что хочется побыстрее до обедика и домой. Потому что есть дела еще там. Вот. Надо заехать туда-сюда, короче. Удочки собрать. Чаек, маек. И на самом деле хочется места занять, потому что, мне кажется, после урагана, а там у нас ураган был, какой-то неположенный, там шифер посрывал, то все, то как бы все рванут на рыбалку. Сегодня должна быть погода нормальная, плюс 15 должно быть. Ну, посмотрим. Начало есть. Все будет чики-бамбони или чики-пебаром. Короче, мы выезжали, у нас хмуро-хмуро. Я постараюсь быстро не ехать. Мне неудобно снимать немного, но мы объехали все, короче, вонючие тучи. И тут просто огонь. Это мы к Ялтинскому кольцу подъезжаем. Все, за рулем нельзя снимать, я так чисто экспромт. Реально конкретный, нормальный такой, с капюшон заворачивает. В том месте напрямую, вон там. Ну, короче, вообще с воды даже, короче, капли вылетают. Вот. Ну, будем осваивать новую ловлю. Вот рядом рыбачки сидят. Вот так в лицо светит даже. Вот. Они ловят прямо вот тут вот. Под бережок прям закидывают вот так. Короче, вот так выпускают. Смотрят. Птички. Кило. И кошарик также дубасит. Курновая снасть. Вот. А почему тут все забили, вот так заполонили все? Ну, вдоль вот так вот получается. Здесь заворот не такой. Тут как бы не такая волна. Вот тут так вот кивочек. Тынь-тынь. Посмотрим сейчас, что у нас, правда, снасти грубенькие такие. Тевок там не услышит. У нас есть поплывочки. Будем на поплывочке пробовать. Погода переменчивая, просто испортилась. Круган конкретнейший валит. Но долбит окунь. Крупный, зараза. Крупный, хороший окунь. Я сейчас не буду доставать. Садок забыли, сумку складываем, и то неудобно. Но когда буду жарить, больше ладони. Конкретно такой. Шара долбит. На курочку в основном. Вот. Но ветер не дает хорошо рыбачить. Некомфортно. Ну, что комфортно, некомфортно. Все. Короче, закончили мы. Выехали. 3 часа, в принципе, как и планировалось. До 3. Вот. Ну, наловили, пару килограмм взяли. Окунь. В принципе, как и всегда. О, блин, а тут, наверное, можно было, да? Колеса качнуть. Что поделаешь? Чуть нарушил. Вот. Прикол весь в том, что наплывами клювал. То да, то нет. Ага. Как обычно. Но крупный, зараза, долбил. Скоро покажу. Сейчас колеса качнем, а то, блин, слабенькие колеса. И, ну, для вас это будет секунда, а для нас через часик где-то. Дома нас ожидал просто красочный закат. Блин, из-за дома не видать ни хрена. Вот так вот примерно. Вот так вот. 5 часов мы дома. Все отлично, чики-бамбони будет. Фух, ну все, прибыли. Сейчас буду ставить сковородочку. Знаменитая кудесница. Кукурузная мука. Вот. Короче, подсчитал я. Без маленьких. А есть тут и маленькие. Вот такая вот ставритка попадалась мне. Вот, я ее коту давал, короче. Но он там местный кот, он, видно, настолько охреневший, хотя это окушок. А есть и ставритка попадалась, короче. Вот. И даже есть небольшие эти. Как они, бляха-муха. О, кефалька.
Вот такая вот. Короче, вот такой улов. Вот. 35 штучек крупненьких. Ну, фактически, наверное, на троих вот так вот где-то. По 15 штук по сковородке каждый взял. Вот. Ну, учитывая то, что был большущий ветер, нормальный улов. Окунь хороший бил. Окушок крупненький бил. Как я и говорил, короче. Сейчас покажу. Вот такие особи были. С ладонью оперный балет. То есть вполне такой, ну, не мелкий окунь. Все, будем сейчас жарить, парить, праздновать пятницу. И все будет у нас хорошо. Вот. И... Да, вот еще есть. Он подсказывает, дядя Ваня тут. Ну, такая вот штучка есть у меня. Лимонад крымский. Крымский лимонад, короче. На перцу настоянный. Вот. А я еще такую тему купил, короче, в ВТБ, никогда не попадалась. Что-то вот решил, лимонная заправка называется. Хочу спрыснуть ей, короче, вместо лимона, хотя лимон есть у меня. Ладно, то все лирика, всем добра, хорошего настроения. И приезжайте в Крым, ездите в Балаклаву. Ветер, не ветер, насрать. Кто настоящий рыбачок, тому всегда получится все. Да, ловили, короче, на курицу, опять же. На кальмара брали в этот раз, ерунда. Вообще. Он жесткий, короче. Не слетает, но на него хреново клюет окунь. На курицу долбит. Ну и на усика, конечно, рядом мужик сидел, там долбило тоже у него. Но усика чаще, мне кажется. У него, кстати, снасть интересная была, простая. Там 2 или 3 дробинки. Очень чувствительная. В конце кивок самодельный такой. И он не парился, короче. Я на поплавок ловил. Вот. Далеко не кидал ветер, потому что мешал под берегом. Ну там, блин, 6 метров под берегом, поэтому как бы нормально. И все вот, ну, крупненькие окушки, все ловили таких, вот такого окуня. Вот. Мне даже больше понравилось, потому что далеко кидаешь, рука устает, там еще что-нибудь. Куда постоянные переплеты там друг с другом, еще что-нибудь там. Вот. А тут под бережок, хлоп, там 2 метра от себя кинул, утонул этот поплавочек. Хлоп-хлоп. Все. Может еще будет по скриптам, ну может и вряд ли. Всем добра. В общем-то, я не смог я просто промолчать без постскрипта. Я должен был заснять, вот как она шкварцит на кукурузной муке. Вот ребята прощаются тогда тоже все вместе. Все, всем добра. Теперь я доволен.